Сейчас я приглашаю Веру Пачкову, которая прочтет стихотворение Владимира Семеновича, посвященное Епанаму. Стихотворение любимому другу посвящает Высоцкий. Великому Богу. Шут был вор. Он воровал минуты, грустные минуты, тут и там. Грим, парик, другие атрибуты. Этот шут дарил другим шутам. В светлом цирке между номерами, незаметно, тихо, налегке, появлялся клоун между нами в иногда дурацком колпаке. Зритель наш шутами избалован, жаждет смеха он, тряхнув мошной, и кричит: «Разве это клоун?» Если клоун должен быть смешной, вот и мы, пока мы вслух ворчали, вышел на арену, так смеши, он у нас тем временем печали вынимал тихонько из души. Мы опять в сомненье, век 20-й, цирк у нас, конечно, мировой. Клоун, правда, слишком мрачноватый, не веселый клоун, не живой. Но он, как будто в воду канув, вдруг при свете нагло в две руки крал тоску из внутренних карманов наших душ, одетых в пиджаки. Мы потом смеялись, обалдело, хлопали ладони, раздробя. Он смешного ничего не делал. Горе наше брал он на себя. Только балагуря, таратория, все грузнее становился ним, потому что груз тяжелого горя по привычке он считал своим. Тяжелые печали ощутимы, шут сгибался в световом кольце, делались все горше пантомимы и морщины глубже на лице. Но тревоги наши, невзгоды, он горстями выгребал из нас, будто обезболивал нам роды, а себя защитил, не припас. Мы теперь без боли хохотали весело по нашим временам. Ах, как нас приятно обокрали! Взяли то, что так мешало нам время, и разбив себе колени, уходил он, думая свое. Рыжий воцарился на арене, да и за пределами ее. Злое наше вынес добрый день из-за кулисы. Вот нам и смешно. Вдруг весь рой украденных мгновений в нем сосредоточилось в одно. В сотнях тысяч ламп погасли свечки, барабаны дроби и тишина. Слишком много он взвалил на плечи наша и сломана спина. Зрители и люди между ними думали, вот пьяница упал, шут в своей последней пантомиме заигрался и переиграл. Он застыл не где-то, не за морем, возле нас как бы прилег, устав. Первый клоун захлебнулся горем, просто сил своих не рассчитав. Я шагал вперед неутомимо, но успев склониться перед ним, этот трюк уже не пантомима. Смерть была царицей пантомимы. Этот вор, с коленей срезав путы, по ночам не угонял коней. Умер шут. Он воровал минуты, грустные минуты у людей. Многие из нас бахвальства ради не давались. Проживем и так. Шут тогда подкрадывался сзади. Тихо и бесшумно на руках сгинул. Канул он, как ветер сдунул. Или это шутка чудака? Только я колпак ему придумал. Этот клоун был без колпака.
Среда бурлит, плевать на следу, я погружаюсь, и притом быстрее в пику Архимеду. Дышу я непрерывно ртом, я потеряла ориентир. Я вспомнил сказки, сны и мифы, я открываю новый мир. Пройдя коралловые рифы, коралловые города, в них многорыбно и бесшумно. Нема подводная среда, и многоцветна, и разумна. Где ты, чудовищная мгла, которой матери стращают светло, хоть ни факела, ни солнца тьму не освещают. Все гениальное и не допонятое, всплеск и шалость, спаслось и скрылось в глубине все, что гналось и запрещалось. Дай Бог, я все же дотону, не дам над ним долго залежаться, и я вгребаюсь в глубину, и все труднее погружаться. Под черепом могильный звон, давление мне хребет ломает, вода выталкивает вон, и глубина не принимает. Я снял со струны карабин, но камень взял, не обессудьте, чтобы добраться до глубин, до тех пластов, до самой сути. Я бросил нож, не нужен он там, нет врагов, там все мы люди. Там каждый, кто вооружен, нелеп глуп, как вошь на блюде. По вашей душе. 1977 год. Квартал оцеплен в спешке и в смятении, и мертвому указ.
ней возиться стало не с руки. Земному притяжению вопреки зашел над нею он, который, кстати, не менил себе высокий пьедестал. Достойный, дерзаем был сомнением, когда же петь и жить уже устал, он сам его достойного достал в последний день двойного вознесения. И этот день бледнее увидал, как в незасытной лихорадке типа, сметая все, не тронув лишь следа,